Чем пахнет улица Куколкина, как звучит утренняя Адмиралтейка и что, если Воронеж – это человек? Авторское сочинение «Точка на карте» Нового театра подростков Воронежа и драматурга Элины Петровой с оркестром, артистами и танцами – это попытка посмотреть на наш город под другим углом. Через звуки, ассоциации, образы, ежедневные маршруты, за которыми стоят в первую очередь люди и их истории. У меня роль танцора, который работает в службе доставки как раз-таки. И вот он ушел в работу, он ушел в танцы. И он рассказывает историю о любви, которая как раз-таки связана с местами в Воронеже. Где он встретил свою любовь, как они познакомились, где он ее встретил, да, где они вместе танцевали, как они репетировали, где у них был первый поцелуй, их финальная встреча. То есть история любви у моего персонажа. Осенью я шла по улице, мне навстречу надвигалась женщина, она пританцовывала. «Точка на карте» – один из неожиданных спектаклей. Для кого-то это путешествие в беззаботное детство, кто-то окунается в бесшабашное отрочество, а некоторые, прогуливаясь по Воронежу, вспоминают романтическую юность. Как выяснилось, у нас с молодежью, с нынешней, достаточно много совпадений. Я очень люблю наш тихий центр, эти места, которые там на склонах к водохранилищу. И левый берег, я там родилась, Чернавский мост, этот район, это прям мое, можно сказать, место силы. Видишь, красный маяк? Это парк Алые Паруса. Я там в детстве очень часто гуляла. А еще там рядом другой парк, который теперь зоопарк. Вместе с актерами зрители прогуливались по памятным местам и не обязательно туристическим. Для воронежцев они дороги своими воспоминаниями. Для кого-то улица Полины Осипенко или Отрошка, а может быть дамба Чернавского моста, Адмиралтейка, Тихий центр, Северный лес или студенческое общежитие. Вместе с артистами публика чувствовала аромат свежего хлеба у хлебзавода, воды у водохранилища, запах горячего асфальта летом. Проваливаешься в приятные воспоминания и понимаешь, Воронеж – это не просто точка на карте, а лучший для тебя город на земле.